Я опять сижу, 18 сентября, тишина, ветра нету, ну вот дождик идет мелкий почти весь день. Я в таком сегодня дождевике сижу. Ну и рыбы тоже сегодня немного, 5 штук всего лишь. Но я еще имею надежду, что Господь благословит меня, и я приду домой, ну, не совсем с таким полупустым садком, но с рыбой. Погода, конечно, вроде нормальная, но уже осень. Все равно уже осень. Я дождика все еще, надеюсь, держу.